Едва ли найдется женщина, которая хотя бы на одно короткое мгновение не представляла себя звездой сцены или экрана. Но для того, чтобы стать настоящей актрисой, нужны талант, немного везения, упорство и беспрестанная работа над собой. Все это, несомненно, есть у актрисы Национального академического театра имени Янки Купалы Виктории Чевлытко. А как иначе завоевать любовь и признание режиссеров и зрителей? А вот в признании и востребованности актрисы сомневаться не приходится. Достаточно взглянуть на яркие образы, воплощенные Викторией на сцене. Василий, ты меня любишь? А я же... Виктория Чевлытко принадлежит к младшему поколению купаловцев. В театр актриса пришла в 2004 году, перед этим отработав 2 года в Национальном театре имени Горького. Она четко следует своему девизу – никогда не останавливаться на достигнутом и смело перевоплощается на сцене. Красивая, стройная, обладательница русых волос и славянской внешности, она с легкостью примеряет на себя роль белорусской прихожуни, которую талантливо воплощает как в комедии «Пинская шляхта», так и в драме «Люди на болоте». Стой! Слышь, а? Она просто пикарашая! Иди, телефон не маляк, слышь! Ну, не вырывайся, подрывай подруги! Я закричу, я не закричу! Вальфо! И с той же неподражаемой легкостью наша героиня берется за чеховскую госпожу Змеюкину или сотрудницу современного офиса. Как-то раз Виктория Чевлытко призналась, что не хотела бы попасть в клетку какого-либо амплуа. Вот и приходится ежедневно доказывать коллегам и зрителям, что способна с одинаковой долей таланта быть смешной и серьезной, абсурдной и трогательной, легкой и глубокой, экстравагантной и нежной. Ну ты и крутился, коллега, это крутился! А не твой опыт, не твоя года! А мне можно не хатки, я можно и рада! Ну вот, это кажется, можно не по своей охоте! Может, ем тебя силою? Силою! По-доброму! Посходим, все было! Нет предела совершенству, впереди долгий творческий путь со своими вершинами и неожиданными поворотами. И мы, зрители, готовы идти за актером по этому пути, укрепляя аплодисментами и восторгами актерскую славу.